Посмотрите, что у нас творится сегодня. Метель. Сегодня 1 марта, девочки и мальчики. Я вас приветствую. С вами вновь Татьяна Кава. Посмотрите, я вышла на работу. Ветрища. Ужас какой-то. Сколько снега намело. Смотрите. Вот так первый день весны начинается. Мужчины чистят. Вот, посмотрите, завивает все. Видно вам? Ну все. Пошла на работу. А в переходах вот так. Ужасно. Никому ничего не надо, как всегда. Люди спускаются, как хотят. Вот, посмотрите. Здесь то же самое. Вот, сейчас будем как-то подниматься. Тут немножко поменьше заняло с другой стороны. Вот такие сюрпризы весна нам преподносит. Вот так возвращаюсь домой. Во дворе ничего не почищено у нас. Ничего никто не убирал. Заносы снежные. Вот так тропочки протоптали люди за день. Вот и все. Снег идет. Ветер немного утих. Такой метели нет, но снег идет. Вот такой сегодня день. Такое 1 марта. Такое первый день весны. Ну все, подхожу к своему подъезду. Вот такая тропочка. Ну, вот я и дома. А сейчас начало 6-го. Посмотрите, какая пробка у нас на проспекте, потому что дороги не чистят. И вот такая вот проблема из-за этого. Вот пробка, пробка, пробка. Транспорт стоит. Это только что я вижу у себя под окнами. Вот. И еще дальше, чуть ли не до моста, до самого растянулась. Вот. Первый день весны такой у нас. Я, конечно, уже дома, а люди вот только таким сложным образом добираются до дома. Стоят в пробке. Продукты купили. Вот молоко такое рисовое. Здесь 0,5. Стоит оно 335 тенге. Молоко овсяное 340 тенге. Вот 2 пакетика таких. Дальше каша 6 злаков, хлопья кукурузные. Так, она стоит 340 тенге. Так, теперь еще вот такие овсяные хлопья 380. Десяток яиц 475 тенге. Морская капуста 180 тенге баночка. Фиш с кальмарами 519 тенге. Здесь сколько грамм-то? 150 грамм. Ну, я никогда не ела. Арина говорит, новосибирский кушала, понравилось, вкусный. Взяла попробовать. Дальше шпикачки вот такие наши рубиконовские, павлодарская фирма. Здесь 390 грамм, 719 тенге. Дальше куриная грудка вот на подложке. Здесь у нас на 1151 тенге, 720 грамм. Завтра будем готовить. И капуста, вилок капусты. 170 тенге вытянул вилок капусты. Пергаментная бумага для выпечки 220 тенге. Вот это вся покупочка. Вот и вся покупочка. И вышло это
Все, мы сегодня заходили в другой магазин, магазин Small. И вышло это все на 4812 тенге. Российский рубль стоит, курс российского рубля, считайте, 1 российский рубль стоит 5,7 тенге. Вот считайте, сколько это будет на Российку. И еще покупочки наши. Это мы сделали в Кари. Сегодня мы зашли, и там акция была на сумки и вот на тапочки комнатные. 2 берешь, 1 в подарок. Ну, мы вот взяли, конечно. Вот эти тапочки Арине взяли. Такая тут вышивка красивая. Ну, такое что-то как велюр. Подошва вот такая. Качество такого. Так, это Ариши тапочки. И еще одни тапочки. Вот такие, совсем другого плана. Такие прям девчачьи. Это тоже для Ариши. Вот такую тут приятная ткань такая. Ну и трикотаж. Они полегче, помягче, качество. Вот подошва такая. Вот 2 тапочка для Арины. И себе взяла вот такие тапочки. Внутри вот такие тоже сердечки. Ткань такая приятная. Подошва вот такая. Ну вот. 3 пары тапок. 2 берешь, 1 в подарок. И сумочка вот. Это сумка для Арины. Такой вот, как сейчас говорят, пудровый цвет. Камера немножко ее светлее делает, но она такая светло-розового такого цвета, приятного такого. Вот. Ручки такие вот у нее. И еще фишка этой сумки, что у нее еще есть вот такая, ну, вот такая сумочка. Здесь есть длинный ремешок, и она как почтальонка или как косметичку ее можно использовать. То есть такая функциональная.